Раньше было всегда вот так, но сегодня с мужем мы по-настоящему выспались за несколько лет. А все благодаря магнитному расширителю для носа. Он расширяет носовые проходы и улучшает приток воздуха в легкие. В набор входит подарок, магнитные наклейки в тон кожи и 4 расширителя разных размеров. С помощью аппликатора мы клеим пластырь на нос и надеваем расширитель по подходящему размеру. Также продавец упоминает, что эти штучки помогут тем людям, кто сидит постоянно на каплях. Также они улучшают выносливость на тренировке. Теперь мы наслаждаемся здоровым сном.